Здравствуйте, зрители и посетители канала Кладовая. И сегодня мы с вами поговорим про такую штуковину для разжигания костра, как супер роллы. В наш магазин они поставляются в двух разных упаковках. Упаковка из 5 штук, а также большая упаковка из 24 штук. Что же собой представляют данные роллы? По сути, это прессованная древесная стружка с особой пропиткой, внутрь которой вставлен фитиль. Фитилем в данном случае выступает обычная спичка. Чтобы особо не рассусоливать все это действие, я покажу, как это работает. На данный момент на видео набор из 24 штук таких роллов. По сути, для того, чтобы разжечь любой костер, вам понадобится только ролл и что-нибудь, чтобы зажечь данную спичку. Хватит, наверное, даже спичечного коробка. Это был мой первый опыт работы с данными роллами, поэтому я использовал 3 штуки в разных местах костра. На самом деле, имея прямые руки, хватило бы вполне одного ролла, чтобы разжечь все эти дрова. Причем ролл горит достаточно долго и выдает настолько сильный жар, что можно не заморачиваться со сбором всякого валежника, хвороста и так далее. Можно разжигать костер, начиная сразу с довольно толстых бревнышек. Также вся конструкция ролла, прессовка его и пропитка довольно устойчивы к ветру, поэтому в принципе можно не бояться, что костер потухнет. По поводу устойчивости к воде ничего сказать не могу. Этот нюанс я не испытывал. На сегодняшний день я лично открыл для себя один из самых легких способов разжечь костер. Даже со всякими распаливающими жидкостями не получится настолько хорошо и быстро. Ну и еще раз повторюсь, что одного ролла хватает на один костер. Соответственно, пачки в 24 ролла должно вам хватить на 24 костра. Ставьте лайк, если это видео вам понравилось. Подписывайтесь на канал, для его развития это очень важно. Всем спасибо за просмотр и всего вам доброго.